Здравствуйте, дорогие друзья! Приготовлю курицу в духовке на подставке. Мне понадобится курица, растительное масло без запаха, соль, перец и разборная подставка для запекания. Смешиваю соль с перцем. Обмазываю курицу со всех сторон специями, в том числе и внутри. Специи можно взять любые по вашему вкусу. Если есть время, пусть полежит час-другой, чтобы промариноваться. Если нет, ничего страшного. Обмазываю растительным маслом без запаха. От масла курочка будет восхитительной и не сухой. Сажаю курицу на подставку. Крылья заворачиваем, чтобы не сгорели. Сверху поливаем курицу, оставшимся в чашке, маслом со специями. Подготовленную таким образом курицу отправляю в духовку. Заранее разогрела духовку до 180 градусов. У меня курица выпекалась в духовке 1 час 10 минут. Ориентируйтесь по своей духовке. Курочка получается с восхитительно хрустящей корочкой, нежная и сочная. Соусом, получившимся во время готовки в тарелочке, можно полить любой гарнир. Гарнир может быть любой по вашему вкусу. Полезным такое блюдо не назовешь, но вкусным. Если вам понравилось, ставьте лайк, делитесь мнением, подписывайтесь на мой канал. Всем приятного аппетита! Кушайте вкусно, до новых встреч!